Тема очень интересная у нас сегодня, да? Феномен храпа как проявление синдрома обструктивного сонного апноэ. Ну, к сожалению, храпят во сне очень многие, даже собаки, даже кошки. Но оказывается, это очень серьезная проблема. Это очень чревато. Кстати говоря, у меня один знакомый, это было 15 лет назад, 43 года, умер от ночного апноэ. То есть у человека были в носу всевозможные там кисты, наросты, и он их каждый раз удалял, а потом сказал, надоело все это удалять, все это опять снова вырастает, это очень болезненно. Ну вот, к сожалению, финал оказался очень печальным. Так что Наталья Николаевна нам сейчас расскажет очень важную, интересную тему. И тем более, что есть, так сказать, способы, как решить эту проблему с помощью нашей продукции. Все, да, я даю слово Наталье Николаевне, выключаю микрофончик Валентине, потому что там идет какой-то шум. Так, выключить микрофон. Пожалуйста, все отключите микрофоны, ладно? А потом, когда будут вопросы, тогда включите и будете задавать вопросы. Так, Наталья Николаевна, будьте добры. Вам слово. Так, я тут. Можете слушать уже. Значит, сегодня у нас тема, серьезная очень тема, феномен храпа и синдром обструктивного сонного апноэ. Значит, сначала, прежде всего, я хочу сказать, что такое, объяснить, что такое апноэ. Апноэ – остановка дыхательного потока, то есть когда человек не дышит. Обструктивного – это а, сужение просвета в бронхах, в носоглотке, сужение просвета. Вот. Очень давно этой проблемой занимаются эти самые лорики, как я их зову. Даже лет 20 назад была очень хорошая монография, мне попалась в руки. Как раз там были очень интересные картинки, как происходит лечение этих самых проблем. Но на самом деле лечение – это значит в нос ставит, в рот ставит какие-то приборы, и человек непонятно какой, как этот самый инопланетянин спит с этими штуками. Просто для того, чтобы увеличить немножечко этот самый поток воздуха. На самом деле феномен храпа, что это такое? Это акустический феномен, который возникает в результате вибрации носоглоточных структур на вдохе при неполной обструкции верхних дыхательных путей. Обструкция, как я уже сказала, неполное это самое, прохождение, то есть сужение просвета. Причины, которые приводят к развитию храпа и сонного апноэ, вот, во-первых, это первое – это сужение, то есть обструкция верхних дыхательных путей. Первое, потому что если нет такого симптома, то этого самого не будет никакого храпа. Я потом попозднее расскажу, на чем это основано, почему сужение просвета может привести к таким серьезным последствиям. Потом, вторая причина – это снижение тонуса мягкотканных структур носоглотки. Они становятся вялыми, хотя и сохраняют свою упругость. Третья причина – это может быть ожирение. То есть это бывает при метаболическом синдроме. Практически всегда метаболический синдром сопровождается храпом. Потому что иногда жир накапливается не только вокруг внутренних органов, но и накапливается в таких пространствах, которые находятся в шее, в структурах. И отсюда они начинают жировые эти самые отложения давить на носоглотку и тоже сужение просвета. Одной из главных таких еще причин является то, что непролеченные
или недолеченные или неадекватно пролеченные заболевания верхних дыхательных путей. Они могут привести к обструктивному бронхиту, могут привести и к синдрому обструктивного сонного апноэ, а дальше уже осложнение. Вот. Очень интересное я нашла выражение. Это еще философ, не помню какого века, но, наверное, как раз тогда, когда начали уже заниматься этими проблемами, а, смейся, выражение такое: смейся, и мир будет смеяться вместе с тобой. Храпи, и ты будешь спать в одиночестве. Это сказал Энтони Бирджес. Вот, значит, почему важно понимать эту проблему? Потому что недопонимание важности этой проблемы приводит и к медико-социальным проблемам. Социальным понятно, потому что человеку очень неудобно находиться рядом с таким человеком, который храпит очень сильно. А медика, потому что медицинская проблема тоже возникает, это из-за того, что наличие храпа приводит к тому, что все сердечно-сосудистые заболевания легких, они утяжеляются, и их трудно лечить очень, потому что обычно про храп никто и не спрашивает, и никто не говорит. А, Значит, что такое синдром обструктивного сонного апноэ? Апноэ, я уже, как вам сказала, полное отсутствие дыхательного потока и его снижение ниже 20%. Ну, можно, конечно, и гипопноэ иметь в виду, потому что это снижение потока всего на 50-20%. Сонное апноэ — это еще говорит о том, что этот процесс обычно начинается ночью. Там тоже есть свои причины. Нужно еще учитывать, что возникновение эпизодов апноэ во время сна с частотой больше 10 в час и продолжительностью больше 10 секунд каждый сопровождается храпом, и это может привести к очень серьезным последствиям, осложнениям. То есть больше 10 в час. Вот, если кто-то очень сильно храпит, то я думаю, что нужно потратить часть своего сна для того, чтобы проверить, сколько происходит остановок дыхания в течение часа и как долго они продолжаются. Потому что это все вызывает гипоксию мозга. Кстати сказать, храп бывает и у детей, но у детей немножечко там причина другая. В основном храпят дети, у которых аденоиды или миндалины очень здорово увеличены. Вот. Но у детей где-то около 10% у детей встречается такой симптом. И вот еще интересная такая вещь, что у кого есть синдром обструктивного сонного апноэ, мягкое небо вибрирует с частотой от 3 до 4 тысяч Гц, а в норме 30-40 только Гц. То есть представляете, какая мощность вот этого потока, который заставляет вибрировать все эти структуры. 33, от 3 до 4 тысяч Гц. Это ведь еще и столько тратится энергии для того, чтобы осуществить этот храп. Теперь жалобы при синдроме обструктивного сонного апноэ с храпом. Ночные — это чрезмерный по интенсивности храп с периодическими паузами. Ну, естественно, что храпит, плохо спит, значит, беспокойный сон, потому что это же, опять же, страдает мозг. Значит, беспокойный сон с частыми пробуждениями, а, кошмарами иногда, и еще даже повышенная двигательная активность. Даже в такой серьезной книге было написано «легание». Легаются они, да, это самое, иногда минут по 60, 60, ну да, минут. Потом еще ночные жалобы — это после
ночи у человека начинается бронхоспазм, и даже во время сна бронхоспазм, гастроэзофагальный рефлюкс. Можно по нему потом поговорить, потому что его, собственно говоря, как называется, ГЭРБ, гастроэзофагальный рефлюкс. Но я однажды услышала про этот рефлюкс, что мне сказала женщина, которая лечится у врача, что я, говорит, ее спросила: а когда вы мне вылечите этот ГЭРБ? Она говорит: а мы не знаем, что еще такое это заболевание, почему оно возникает. И поэтому это совсем новое заболевание. А ГЭРБ всегда сопровождается изжогой. Я тогда смеялся и говорю: конечно, наших дедушек и бабушек, и прадедушек, у них никогда изжоги не было. Это только сейчас появилось. Вот. Еще бывают жалобы ночные. Это уже ночное недержание мочи. Из ночных жалоб и вытекают дневные жалобы, потому что выраженная дневная сонливость может быть и до такой степени выражена, что человек может заснуть за рулем, если он ночью часто просыпался и очень сильно храпел. Вот. Ну, головные боли, естественно, потому что если не выспался, да еще и гипоксия, то, конечно же, начинается головная боль. Потому что головная боль– это показатель гипоксии мозга прежде всего. Отсюда уже может быть у кого-то давление повышается, у кого-то какие-то другие симптомы, но все равно голова болит, это значит гипоксия, то есть недостаточное поступление кислорода в мозг. Значит, дневные жалобы еще. Артериальная гипертензия, ну, усталость и физическая утомляемость, и умственная, понятно. Постепенно начинает снижаться память, интеллект может снижаться, потому что это, опять же, там чуть ли не до деменции можно дойти. У мужчин часто бывает нарушение импотенции возникает. У детей, если у них тоже СОСа развивается, то немножечко изменения в поведении. Характерные изменения поведения, повышенная активность. И это опять связано с мозгом, потому что двигательные центры в мозгу очень здорово раздражены. Опять же, гипоксией. То есть понятно, что вот эти все жалобы, о которых я сказала, кстати сказать, они у кого-то еще и по-другому сочетаются, и какие-то другие могут быть еще. Все они зависят от того, что наступает постепенно гипоксия, то есть кислородное голодание всех органов и систем. А, И ведь когда, если особенно частые остановки дыхания, они же еще сопровождают, воздух не поступает в легкие. И поэтому, естественно, что начинаются вот такие вот проблемы с центральной нервной системой. Можно вспомнить, как происходит регуляция дыхания. Примитивное такое объяснение регуляции дыхания. Когда человек вдыхает, воздух поступает в легкие, происходит газообмен кислорода и углекислоты, и углекислота должна определенной концентрации быть, то есть должен быть такой порог этого самого СО2. И когда определенный порог достигается, тогда даже во время храпа, то тогда уже идет такое раздражение дыхательного центра, такой схрап, как это говорят, и снова начинается дыхание. То есть это все, в общем-то, зависит от того, насколько накопилась концентрация кислорода и насколько накопилось, до каких уровней дошла концентрация СО2. Таким образом, все в основном крутится вокруг центральной нервной системы, и функция дыхания зависит от состояния центральной нервной системы. Кстати сказать, у нас есть в мозгу, в гипоталамусе есть ядро, дыхательный центр. Хотя это наш организм никогда не бывает, что только
какая-то одна функция выполняется только какими-то отдельными структурами. На самом деле там могут быть и в центральной нервной системе еще разбросаны такие центры, которые относятся и к дыханию. Но вообще, конечно, наиболее четко реагирует на гипоксию это как раз центральная нервная система. Но все эти процессы происходят во сне. Почему еще тоже? Сон– это же не просто лег и уснул. Значит, там во время сна каждый человек проходит определенные фазы. Есть фаза медленного сна. Она примерно продолжается 90 минут. И есть быстрые фазы сна. А, Медленная фаза сна, примерно, если нормально человек спит, нормальное количество часов спит, то у него это 4 фазы. А потом еще 15-20 минут– это фаза быстрого сна. Она отличается от поведения, вернее, поведение человека во фазу медленного сна и быстрого сна отличается. Но самое главное, нужно помнить, что во время быстрого сна все мягкотканые, как называются, структуры верхних дыхательных путей, то есть язык, мягкое небный язычок, они полностью расслаблены. А в этот момент мозг нуждается в этом самом хорошем поступлении кислорода. И получается, что когда потребление кислорода возрастает, а носоглотка расслаблена, это может мешать дыханию. И гипоксия проходит. Так, но эти фазы сна, как я уже сказала, чередуются, но каждый человек, который спит ночью, он непременно проходит через все стадии сна. И во время каждой стадии сна течение физиологических процессов меняется. Это касается и сердечно-сосудистых, и дыхательной систем, и мышечной системы, и центральной нервной системы, и вегетативной нервной системы. Теперь очень важно еще учитывать, что для нормального дыхательного процесса нужны сочетания, скоординированные сочетания нескольких факторов. Из этих факторов для нас сейчас, для того, чтобы понять, что происходит при храпе, это нужен следующий фактор– свободная проходимость верхних дыхательных путей. Хотя иногда бывает, что здесь еще есть фактор состояния мышечной системы, скелетной мускулатуры, диафрагма, потому что они тоже активно участвуют в процессе дыхания, и если мышцы слабые, то может тоже и храп быть. Значит, теперь рассмотрим вот этот второй фактор, то есть свободная проходимость верхних дыхательных путей. В норме поток воздуха проходит через нос, носоглотку, гортань, встречая на своем пути обычное рассчитанное в процессе эволюции сопротивление тканей. И в норме это не вызывает возникновения звуков. То есть в норме при обычной физической нагрузке, спим, когда мы дышим, почти не слышно. Я это знаю, потому что раньше я чуть-чуть похрапывала, иногда даже просыпалась от этого. А сейчас даже если я ложусь спать на спину, я могу контролировать. То есть я чувствую, что не слышно мое дыхание. Это хорошо. Феномен храпа можно объяснить с точки зрения физического закона Данила Бернулли. Это было еще середина XVIII века, то есть в 1700 каком-то году. Мягкие ткани верхних дыхательных путей иногда называются спадающимися анатомическими структурами. Любое увеличение мягких тканей полости носа, глотки, гортани в совокупности с их мобильностью приводит во время сна к сужению их просвета. А любое сужение просвета верхних дыхательных путей приводит к затруднению дыхания во сне и к возникновению храпа. Как звучит закон Бернулли? Газ или жидкость по трубке
с постоянным сечением текут с одной и той же скоростью и давлением. Если просвет сужается, скорость возрастает в этом месте, а давление падает. То есть в суженном участке падает давление. Вот это нужно помнить. Потому что в результате сужения просвета верхних дыхательных путей падает давление, а податливые стенки трубки спадаются, и просвет еще больше сужается. Понятно, да? Вот. Нужно учитывать, что в данном случае трубка – это мягкие ткани, мышечные и соединительно-тканные, носоглотка, ротоглотка, гортаноглотка и надгортанник тоже эластичный хрящ. То есть стенки в данной ситуации не имеют твердой основы, и просвет может сужаться из-за самых разных причин. Это может быть и гиперплазия мягкого неба. Ну, если есть воспалительный какой-то вялотекущий процесс в носоглотке, то все равно вот трубка, которая в норме должна иметь одну форму, никаких выступов, ничего такого не должно быть. А если начинается воспалительный процесс, то или миндально увеличиваются. Иногда у ребенка очень здорово увеличиваются аденоиды, и они вообще бедненькие, совсем дышать не могут. И у них начинается такая гипоксия, которая может привести к тому, что они начинают отставать в умственном развитии. Вот, значит, здесь у нас хроническое воспаление, хронический танзелит. Кстати, очень много людей в детстве и в юности, болеющих часто достаточно ангинами, как говорят. Ангина и танзелит – это одно и то же. Танзелит – это миндально, это самое, и поэтому мне говорят, я спрашиваю, вы переносили ангину? Нет. А потом выясняется, что у них хронический танзелит. Но хронический танзелит может быть компенсированный. То есть, если посмотреть в носоглотку, то там такие миндальные, они покрыты зернышками, как их называют. То есть там есть хронический танзелит, но компенсированный. А когда начинается обострение, нос промочил, то тогда уже будет в стадии обострения, то есть хронический танзелит уже декомпенсированный. Значит, изменяется структура верхних дыхательных путей, а, скорость возрастает из-за этого потока дыхательного, повышается, давление снижается, стенки начинают спадаться. И все эти структуры, они мягкие, мышечные, втягиваются, но они упругие, хоть и тонус снижен. И получается, что они расправляются, вибрируют при каждом вдохе, любое завихрение воздушного потока усиливает звук. Здесь идет такая своеобразная турбулентность, потому что поток идет, а какое-то препятствие, и там за ним начинается завихрение. Это точно так же, как в сосудах. Часто в сосудах из-за турбулентности потока начинается это самое, в каких-то гемодинамических местах, где большие нагрузки, начинают развиваться атеросклеротические бляшки. Значит, здесь вернемся к носоглотке. Сильное расслабление мышц глотки и шеи наступает еще и в фазу быстрого сна. Мы же там говорили, что фаза быстрого сна расслабляются все мышечные структуры, вот, а потребность в кислороде растет. Поэтому самый сильный храп наблюдается именно в эту стадию глубокого сна. Если еще человек спит или просто лежит на спине, то очень часто включается еще один механизм. У него нижняя челюсть может несколько западать назад, и язык тоже западает назад. Просвет еще больше закрывается, сужается. Скорость движения потока воздуха тоже усиливается, и интенсивность храпа может многократно усиливаться. То есть чем меньше просвет, тем больше интенсивность храпа.
у некоторых людей интенсивность храпа достигает мощности 70-80 децибел. Это интенсивность от работы отбойного молотка. Да. У меня был такой пациент, которого я хотела положить в палату, когда освободилось место, а он лежал у меня в ремонтологии. Он мне говорит, что не надо меня ложить в палату, потому что меня к утру убьют. Ну, я потом, когда дежурила, я поняла, что действительно могут убить, потому что у нас холл был, вернее, моя комната была как раз, выходила в этот самый в холл. И храп был на весь наш этаж. А у нас там и кардиология, и была и ревматология, и храп раздавался, аж стенки тряслись. Вот. Но некоторые люди начинают храпящих людей толкать и переворачивать, чтобы они хотя бы на бок легли. Иногда помогает, но не очень. Еще раз причины синдрома обструктивного сонного апноэ. Значит, патологическое состояние, которое вызывает сужение просвета. Это деформация наружного носа, может быть, травмы какие-то, или врожденные, или посттравматические. Очень часто храп наблюдается у людей, у кого аллергический вазомоторный ринит, то есть чисто аллергический. Иногда может быть и хронический инфекционный ринит. Причины могут быть разные-то, потому что у нас вообще-то носоглотки микс инфекции, то есть там и этих самых бактерий полно, и вирусов полно, и между ними всегда идет борьба за свое место. Так, очень часто еще бывает полипозный ринит, то есть полипы начинают образовываться в носоглотке, в различных структурах и на язычке тоже. У меня тоже недавно был такой молодой человек, у которого нашли папилломавирус, и у него каждые полгода вычищали эти самые так называемые полипчики, хотя я, в общем-то, папилломавирус у него не нашла на диагностике. Вот. Но когда мы начали применять нашу продукцию, я просто ее подбирала, чтобы именно на носоглотку. У него уже и состояние улучшилось, он сам почувствовал. И, собственно говоря, самое-то главное, его перестали оперировать, потому что ведь операции это еще и какие-то наркозы, какие-то наркотические, наркозные вещества, и еще стресс. Вот, значит, то есть нужно все время учитывать, что вялотекущие воспалительные процессы в носоглотке, они вызывают разрастание лимфоидной ткани, где бы она ни была. Ведь у нас же миндалин-6 в носоглотке, то есть аденоиды, потом две самых крупных миндальные– это небные миндальные, потом две трубных миндальные и еще глоточные миндальные или языковые, по-разному называют. Вот. И почему они разрастаются, эти и миндальные, и лимфоидные ткань? Потому что это компенсаторная реакция организма. Если нельзя убить, значит, нужно увеличить какую-то миндальную для того, чтобы хотя бы функцию ее усилить. Поэтому и происходит при вялотекущих, без температурных каких-то воспалительных процессов носоглотки идет разрастание, то есть гипертрофия. Потом еще одна из причин, как мы уже говорили, ожирение, разрастание жировых отложений. Потом может быть еще ну это понятно, я уже говорила об этом, что при метаболическом синдроме практически все люди, особенно мужчины, они почти все храпуны, и причем достаточно сильные. Вот. Эндокринные заболевания тоже могут приводить к храпу. В основном это гипотиреоз. И все это относится непосредственно к носоглотке, к верхним дыхательным путям. Есть и другие причины развития храпа.
но это уже когда есть проблемы в центральной нервной системе. Даже при некоторых опухолях в центральной нервной системе тоже может быть появляться храп. Вот. Какая осложнения какие могут быть? Мы говорили, что выраженная дневная сонливость, вот, потом это все связано с тем, что идет гипоксия мозга, и поэтому может быть депрессия, заснуть за рулем опасно, потом повышается иногда внутричерепное давление, это тоже опасно, потому что головная боль, и тут в данной ситуации никак не помогут таблетки от головной боли. Он сейчас этот самый пенталгин рекламирует в хвост и в гриву. Неважно, откуда боль, почему она возникает, важно, ты ее задавишь и все. Вот. Нужно разбираться всегда, почему внутричерепное давление, почему болит голова. Это очень важно именно, чтобы по причине работать. Теперь очень серьезные осложнения, и на которые почти не обращают внимания. Это легочная и системная гипертензия. Системная гипертензия – это артериальное давление повышается, могут быть такие осложнения, когда начинается повышаться давление в системе легочной артерии. Она характеризуется еще и тем, что начинает повышаться диастолическое, то есть нижнее так называемое давление, и она очень трудно убирается, вот эта гипертензия. Потому что, опять же, она связана с гипоксией. А, Поскольку даже есть такие ученые, которые говорят, что гипертоническая болезнь, особенно в самом начале, она связана с тем, что это компенсаторно-приспособительная реакция в ответ на гипоксию мозга, то есть даже артериальное давление. И тогда, когда мозг понимает, что ему не хватает кислорода, он посылает сигнал на периферию этим самым капиллярчикам, там идет спазм, и мозг получает больше кислорода вроде бы, а на самом деле начинается повышение периферического сопротивления, то есть гипертоническая болезнь. Хроническое легочное сердце может и очень серьезно проявляться, потому что может быть брадикардия, тахикардия, блокада сердца, то есть различные экстрасистолы желудочками. То есть при хроническом легочном сердце, конечно, чаще всего развиваются какие-то изменения в сердечной мышце. И опять же, я это все на себе даже проверяю. Я же этот сам, можно сказать, подопытный кролик. И поэтому, когда что-то такое с гипоксией, давление повысилось или устал, там сидел в помещении, может быть, гипоксия приводит к тому, что начинается нарушение ритма. Нарушение ритма это просто вот то, что я перечислила. Брадикардия, то есть редкий пульс, тахикардия, это частый пульс, всякие блокады, которые видны на электрокардиограмме, и экстрасистолия. Это все связано с сердцем. И здесь еще нужно учитывать, что это может усиливаться, вот эти все проявления в том случае, если у нас еще и есть до этого были какие-то проблемы с сердцем. Потому что если вы болеете часто ангинами, даже не особо-то на них не обращайте внимания, то каждая проблема в носоглотке проблема в виде вялотекущего воспалительного процесса, без температурного, без каких-то особых болей, она все равно оставляет свой след на сердечной мышце. И тогда там появляются небольшие сначала очишки миокардита, то есть воспаление сердечной мышцы. А потом еще добавляется гипоксия, связанная с храпом. Самые серьезные осложнения – это, конечно, самые такие, которые могут уже до летальности доводить, это ишемическая болезнь сердца, потому что гипоксия всегда сказывается на сердечной мышце, это гипертоническая болезнь, инфаркты, инсульты. Причем выяснилось, что вот инфаркты и инсульты в 2 раза чаще бывают
чем у храпящих, чем у нехрапящих. Поэтому это серьезно. То есть на гипоксию, связанную с различными причины, имеющие разные, все равно нужно обращать внимание. Не зря у нас сейчас появились приборчики, которые после ковида начали измерять, сколько кислорода по крови гуляет. Вот. Теперь еще со стороны крови тоже могут быть изменения, по которым тоже можно судить, что гипоксия все-таки присутствует. Это так называемая полицитемия. Это когда кровь густая, очень много клеток крови по крови гуляет по сосудистому руслу. Здесь прежде всего показатель для осложнений, как осложнение после храпа, это эритроцитов много. Или даже и часто бывает, что в кровь выгоняет при гипоксии, организм выгоняет в кровь ретикулоциты, юные эритроциты. Вот. И тогда, опять же, кровь густая и ничего не разжижает кровь, потому что основная причина – это гипоксия. Потому что эритроциты, да и ретикулоциты тоже, они же основная их задача – перенос кислорода и как транспортное средство кровь доносит кислород и питательные вещества по всем органам. Теперь еще заболевание почек тоже может быть как осложнение, как я уже говорила, ночной энурез. То есть днем вроде как все нормально, а ночью человек то есть дело бегает в туалет. Это опять связано с гипоксией мозга, потому что центры, которые контролируют мочеиспускание и дыхательные центры, все это все находится в гипоталамусе в основном, который я называю исполнительный директор нашего организма, потому что им командует еще и эпифиз, и какие-то центры в центральной нервной системе, но туда все их сигналы переходят в гипоталамус, в котором находится около 40 ядер, а потом он начинает вырабатывать свои гормоны, эти гормоны поступают в гипофиз, и потом уже непосредственно идет на эту самую, на периферию, к периферическим органам. И еще очень серьезное осложнение у мужчин может развиваться простатит, потенция нарушается, потому что при храпе, особенно если в сочетании с метаболическим синдромом, там у них снижается выработка где-то примерно на 20, по данным ученых, на 20-28% выработка тестостерона. Вот. Поэтому это серьезно. Летальность чистая от храпа, она, в общем-то, не очень выраженная, где-то 6-8%. А вот когда уже начинаются осложнения в организме, то тогда уже будет намного больше, до 37-40% доходит летальность. Человек храпит, опять, ну, толкает его там ночью и все такое, и не обращает внимания, что такое с ним происходит, и не разбираются. А потом начинается осложнение, и вкупе с храпом начинаются вот такие вещи. То есть синдром обструктивного сонного апноэ, сопровождающийся храпом, это можно сказать научным языком, полиэтиологическое состояние, которое тесно коррелирует со степенью проявления храпа. Это говорит о том, что чем сильнее храп, тем больше синдрома обструктивного выраженность, синдрома обструктивного сонного апноэ, и тем больше риск заработать какое-то еще более серьезное осложнение, да еще и вообще можно и погибнуть. То есть это только от храпа. Вот. Но мы с вами имеем возможность с этим работать, потому что у нас и на ПЦТО были такие всякие продукты, которые с этим боролись. И теперь тоже. Просто здесь нужно всегда помнить, какие причины приводят к тому, что возникающие при храпе это самое, могут привести к каким-то
с осложнением серьезным. Значит, я считаю, что при храпе, во-первых, нужно проанализировать, какие часто это самый храп, остановка дыхания или нет, на сильно или не очень сильно развивается гипоксия в организме. Но чем сильнее гипоксия, тем больше начинает в организме появляться токсинов, шлаков, отходов. Поэтому, конечно же, мы все равно начинаем эм, программу с детоксикации, то есть фаговит, супрессин. Но теперь у нас еще добавился препарат Ксеноран. Это потрясающий препарат, хотя вроде как, когда я первый раз про него почитала, я подумала, что это для людей, у которых какие-то химические вредности есть, на химическом производстве работают. На самом деле, проверяя во время диагностики Ксеноран, я иногда понимаю, что он даже сильнее работает, чем фаговит-супрессин в каких-то моментах. То есть мы, значит, должны из организму помогать в случае, если есть зашлакованность организма, которая связана с гипоксией и этим самым с храпом. А, Но их можно по-разному применять. Если вы уже фаговит-супрессин попили, но совсем их не нужно, кстати сказать, бросать пить, потому что нужно помогать организму. Когда вы начинаете пить препараты какие-то, то у вас получается, что а, такой мысли, что вот я 3 месяца пропила, и все, и больше ничего этого не нужно пить. На самом деле токсины, шлаки образуются постоянно, и для того, чтобы организму помогать, и чтобы часть нагрузки по детоксикации снять с него, конечно, фаговит-супрессин и нужен. Я думаю, что в каких-то случаях нужно, допустим, один день пьете фаговит и ксеноран, а другой день пьете супрессин и ксеноран. То есть по-разному можно их сочетать. Теперь, если есть такие симптомы, которые говорят о том, что в носоглотке все-таки неспокойно, о том, что неспокойно, можно хотя бы анализ крови сделать и посмотреть, есть ли цереактивный белок положительный или нет, потому что цереактивный белок – это такой анализ, по которому можно судить, есть ли вялотекущее воспаление в соединительной ткани. Это более информативный для думающих врачей показатель, который говорит о том, что воспаление системное, потому что соединительная ткань – это у нас строма нашего организма. И поэтому воспаление в ней может приводить к различным самым проблемам. Значит, что укрепление иммунной системы, чтобы вот эти вялотекущие воспаления убирать. У нас замечательный препарат Силаорг, хотя некоторые говорят, что не очень он нравится. На самом деле это мощнейший препарат, потому что вот у нас в ЦТО были продукты, которые лизатами, там были лизаты бактерий, которых хорошие в кишечнике должны быть. И просто такое мягкое обманывали иммунную систему, она начинала более работать. А вот Силуорг еще мощнее, потому что этот препарат, в котором лизаты патогенных бактерий, но они не вызывают такой, как обычный отклик на патогены, они только стимулируют иммунную систему. Но он еще и богаче по своему составу, потому что там и хиноцея есть, там есть еще пептиды вилочковой железы, поэтому это очень замечательный препарат. Если какое-то обострение, тогда вы большую дозу, там, как там написано, 2 столовых ложки. А если не очень и просто профилактически вы хотите, чтобы ваша иммунная система потихонечку восстанавливалась, тогда можно и поменьше пить. Но нужно еще помнить, что иммунная система у нас, она практически у нее, она расположена везде, в каждом органе есть.
И еще нужно помнить про соединительную ткань, потому что вся та инфекция, которая находится у нас в носоглотке, особенно которая касается коковой инфекции, она это самое, начинает, это, вернее, инфекция приводит к тому, что иммунная система начинает вырабатывать антитела, уничтожая бактерии патогенные, но еще повреждает соединительную ткань. Поэтому богомолец, который у нас теперь появился, сыворотка богомольца, вот, это замечательный продукт, который, во-первых, работает над восстановлением соединительной ткани и еще профилактирует фиброз, потому что в соединительной ткани есть такая тенденция. Если вялотекущее воспаление без каких-то проявлений, то там начинает, это не у всех, конечно, бывает, но там начинается фиброзирование, то есть замещение активно работающей соединительной ткани фиброзом. То есть огрубление идет такое. Фиброз – это практически предрубцовая ткань, если примитивно сказать. То есть нам нужно еще для того, чтобы храп прекратился, нам нужно, чтобы в носоглотке все было хорошо и спокойно. То есть нужна санация носоглотки. И, конечно же, при храпе нужно обязательно помнить, что самое серьезное осложнение она дает на центральную нервную систему. А уж здесь у нас с вами очень много сейчас препаратов появилось, которые защищают мозг и помогают ему восстанавливаться. Это у нас и ментрум, и мематен, и появился сироп мезонектары, замечательный препарат, просто потрясающий, богатый по составу, там чего только нет. И всякие аминокислоты, и антиоксиданты, просто замечательные. Мы, конечно, можем и мезонектары и в капсулах, их можно сочетать. Мезонектар в капсулах нужно еще учитывать, что там действительно очень много аминокислот, а аминокислоты это уже формирование белка. А мы с вами белковые формы жизни. Церебрум осид – это тоже хороший препарат, который для центральной нервной системы предназначен. И еще нужно всегда помнить, что храп чаще всего бывает у людей с выраженным метаболическим синдромом. Поэтому работа с метаболическим синдромом должна проводиться постоянно. Здесь и может быть и глюкофорс, и лептон. Там мы с вами уже про метаболический синдром много говорили. Все препараты, которые там применяются, можно себе подобрать такой препарат, который будет постепенно все это восстанавливать. И напоследок я бы сказала, что при храпе очень важно еще и тренировать дыхательную систему. То есть должна быть дыхательная гимнастика обязательно. А, Она может быть и по Стрельниковой, и по Фролову. Очень много различных приборчиков придумано для того, чтобы тренировать кому что нравится. Но мышцы, которые участвуют в акте дыхания, обязательно нужно тренировать. Вот это первое, это все, что я хотела сказать, ну, коротко, про храп и как с ним бороться. А на загладочку я бы хотела вот такую вещь сказать. Я тут недавно полистала свои тетрадочки и нашла опять фразу, которую я часто повторяю. Величайший парадокс природы состоит в том, что ни одно из живых существ не занимается самоуничтожением столь упорно и результативно, как ее самое совершенное творение – человек. То есть нам нужно привести свой организм в такое состояние, чтобы он свою генетическую программу выполнил. Потому что вот однажды была передача, еще когда Сенкевич был жив, и он сказал в передаче, он тоже же любил какие-то интересные вещи, вот заниматься интересными вещами. Он говорил, что наш генетический набор рассчитан на 440 лет. Вот. Поэтому нужно стараться, чтобы потихонечку убирать все проблемы, которые вызывают у нас патологии в организме
И тем более, что у нас сейчас есть опять такая же продукция, которая нам отлично помогает даже с теломерами работать. Всего вам доброго. Да. Спасибо большое, Наталья Николаевна. Вопросы по теме лекции есть у людей? Если есть, пожалуйста, включайте микрофончик, задавайте вопрос. Они переваривают. Тишина, да. Переваривают. Надо все обдумать. Мы выставим запись в чат, можно будет переслушать. Мгм. Так что, ну что, следующий лекция. Никто не думал. Я Вопрос. Добрый вечер. Сегодня получили новинку. Это Раечка. Да, получили новинку. Есть такое. Какую? Сироп. Какой? Мезонектар. А, Тогда всем огромное спасибо. Наташенька, Наташа, можно я Связи. скажу? Наташенька. Так, сейчас. Это... Добрый Да, вечер. слушаю. Слушаю, Добрый Дарья Даниловна. вечер всем. Добрый Как вечер, всегда, добрый вечер. Наталья Николаевна блестяще. Очень интересно. Радостно, что нас много сегодня. Будем надеяться, что это просто лето. Но многие слушают в записи. Наталья Ну, Николаевна, я услышала про вашу заветную тетрадочку. Надеюсь, что впереди нас ждет так много интересного из вашей тетрадочки. У меня не одна тетрадочка заветная. Наталья Николаевна, поймали вас на слове. Да. Значит, я немножко не по теме, можно скажу? Да. Мы получили все дифер, который нормализует давление. Позвонила мне одна девушка. У меня все девушки, вы помните, да, до 120 лет все девушки. И она сказала, что начала принимать дифер, и у нее давление упало 70/50. Но она оказалась очень умной, и она сразу сообразила, что делать. Она отменила лекарственные препараты, Ага, которые да, от давления. да, Вот. И сразу у нее давление, ну не сразу, там через день или через сколько, нормализовалось да, и да. стало нормальное. Несколько дней уже у нее нормальное давление. Утром, вечером она принимает по капсуле. Наталья Ну да. Николаевна, я врач хороший, вы знаете, да, в кавычках. Когда меня спрашивают, нужно ли, можно ли отменять препараты, я всем говорю, до тех пор, пока вы не почувствуете или врач вам не скажет, что нужно, Врач не что скажет, можно. врач не скажет, а почувствовать да, почувствовать да. Просто нужно очень внимательно следить за собой ну, может быть, подбирать такие препараты. Знаете, вот есть такие препараты, как типа нифедипина, они работают почти так же, как дифер. И если дифер назначать, то можно их потихонечку убирать. Но еще раз напомню, что быстро убирать препараты, которые лекарственные, химические, которые уже давно принимать, сразу не надо, потому что все равно идет процесс приспособления, изучения. Наш организм тоже все изучает, что в него лишнее попадает. Или не лишнее, но очень полезно. Вот, поэтому потихонечку нужно убирать. Но опять же, самое главное, что нужно, чтобы человек сам почувствовал. Иногда бывает, знаете, как интересно, что он не то что чувствует, а просто забыл в этот день применять препараты. А потом спохватывается и говорит, я забыл. Это не просто так бывает, просто так ничего не бывает. Значит, организм научился понимать, что вот это нужно, а это не нужно. Прекрасно. Наталья Николаевна, у нас сейчас уже тоже не по теме вопрос немножко. Я думаю, что тема раскрыта настолько хорошо, что надо ее изучать и давать всем изучать. Вопрос такой. У нас под СТО, я все время его вспоминаю, было Я два тоже. препарата, да, все, наверное, было два у нас было пептида только для щитовидки. Одна была для гипер, другая для гипо. Были у нас пептиды такие. Что на сегодняшний день, может быть, следующая наша лекция будет, порекомендовать по поводу работы со щитовидкой? Честно говоря, вот мне сегодня вопрос задали, а я не могу на него ответить. Очень печально, но вот так, что-то я как-то это пропустила. С остальной эндокринной системой понятно работаем,
А вот со щитовидной железой, Я могу на м, следующей лекции как раз тему взять щитовидная железа. я думаю, Вот. всем будет интересно. И та Э, функция, и одна, и другая функция. Можно? Да, можно, конечно, и тиреотоксикоз, это же все связано. Поэтому, Мгм, мгм. бывает, я что-то не помню, чтобы у нас был препарат, который бы снизу гипер и А гипо. у нас были пептиды последние, не до которые были до 20, а А, потом дальше это 20 были. это вы имеете в виду моноклональные антитела. Ага, ага. Да, Ну, там, они конечно, назывались, да, они да. назывались пептиды, но там Да-да, больше было они же этих все равно 20. антитела, они все же всё равно пептидной природы. Вот, Да, значит, да. тема будет такая, щитовидная железа. Но вообще могу сказать сразу, что, щитовидная железа, она всегда это самое, не сама по себе работает, она все равно находится под контролем гипоталамуса, гипофиза и надпочечников. И поэтому эта проблема, нужно ее в комплексе всей нейроэндокринной системы работать. Просто вот пока что там еще целая неделя, можно все равно работать этими самыми с детоксикацией, потому что щитовидка очень четко реагирует, точно так же, как мозг на гипоксию, а она на, на какие-то токсины реагирует. И, кстати, в щитовидке бывают паразиты. Так там же все бывают, Да, конечно все же, да. бывают. Тоже от них бывают всякие узелки и опухоли, У- у- которые хотят вырезать. А узелки и опухоли, ну, если опухоль, конечно, именно в активной, ага, в активной, горячая опухоль, то есть именно в активно работающей ткани щитовидной, то тогда, может быть, еще нужно подумать, вырезать или нет. А вообще узлы, которые в щитовидке находятся, мы на них особо не нужно обращать внимание, потому что это узлы соединительной ткани. Вот. А они не горячие, не холодные. Поэтому здесь только самое вычищать, токсинов освобождаться, и все. А дальше уже потом придумаем, И какие. богомольцы, да? Да, богомолец, это самое очищение, а Мгм. там уже посмотрим, может, еще что-нибудь появится. Мгм. Саша, Хорошо, благодарю, Наталья Николаевна. Людмила Петровна, нам нужно в 7 часов завершить лекцию. Да, Сейчас да, уже да, да. 8:55. Всех Спасибо благодарю за большое. то, что пришли, за то, что слушали. Да. Всех благ. Мгм. До свидания. Счастливо.